Ну что, немножко прогуляемся по осеннему. Волчья ягода вон какая красная. Вон красиво тоже как деревья. Вон как окрас. Вот видите, дожди идут, идут, а речка сухая, нету. Вот она вся, чуть-чуть есть и все. И вон там. А так речка вся пересохла, видите? Вот вам и дожди. Калина возле речки, вон какая. Вот. Ну вот здесь вон какой желтенький клен. Вон какой. Видно, здесь побольше было. Как похолодание. А это уже старые деревья все. Это груша старая тоже. Красота. На покос сейчас придем, посмотрим, что у нас там. Вот клен какой красивый. Желтенький. Покажу, очень симпатичное дерево. Смотрите, какое красивое дерево. Видите? О, какое красивое дерево. Я даже не знаю, что это, как оно называется. Смотрела отросток у него, отростка нету. Думала выкопать, посадить в сад себе где-нибудь подальше. Мне так оно нравится, оно одно единственное. Я больше такого не встречала. Даже не знаю, что это за дерево такое. Оно весной зеленое, и вот эти штучки тоже зеленые такие. Мелкие-мелкие цветочки, а осенью вот, вот такие сережки. Ну, красота вообще неописуемая. Мне так оно нравится. Не знаю, что за дерево такое. Видите? О, красота. О, красота какая. Птички, кстати, поют. Слышно, да? Птички поют. Вот. Вот какое красивое тоже деревце. С ягодками. С какими-то. Какие-то ягодки. Вон какой красивый клен, золотистый. Красивый какой, обалдеть. Вот сейчас клен очень красивый. До этого были еще зеленые листочки. А это вообще классный. Вот тоже деревья, какой окрас красивый приняли. Вот какая красота. Вот видите, как красиво. Осень, золотая осень. Середина октября уже. Вот такая красота. Осенняя. На улице тепло, плюс 17, пасмурно, правда, так хорошо. Вот еще какое дерево. А, это клен, здесь уже листва другая, красная. Вон какая красивая листва клена. Тихо так в лесу, хорошо.
птички не летают. Обычно птички. Это дерево вон какое старое. Скоро, наверное, упадет. Ну, деревья еще и зеленые стоят вон. А это вот опали. Орешник уже все опал. Ветер сильный был, и все уже опал. Вот. Вот тоже клен какой красивый. Сейчас поближе подойдем. Вот видите, какой красивый. Листочки какие. Желтенькие. Издалека он симпатичный смотрится. Вот. Красивый. Какой аромат, обалденно, медовый вкус. Смотрите, какой красивый, да, клен, обалдеть, вообще красота. Аромат какой, прям медом пахнет, медом, такой запах классный. Обожаю клен. Но у нас в Приморском крае листва клена, она мелкая. Там на западе он большой клен, листья большие такие. А у нас он вот мелковатый, вон видите какой мелковатый. Но аромат стоит обалденный, вообще класс. Красота, конечно. Ой, вообще прям не могу, медом пахнет, тонким медом пахнет вообще. Красиво, конечно, очень красиво. Стоишь здесь, прям такой запах медовый. Классно. О. Друзья, пока ходила, смотрите, какой физалис лесной нашла. Сейчас вот вам покажу. Ну, говорят, он очень горький. Я, правда, не пробовала. Смотрите, какой, да? И здесь тоже вон. О, да? Интересно так. Вот. Такой вот физалис лесной. Вот он. Какой классный. Хе-хе. Красивый такой. Вот. А, красота какая. Красиво как. Какой красивый золотистый клен. Вот. Середина октября. Небо голубое-голубое. Ни одного облака нет. Вон какая красота. Солнышко светит. Красота. Вот какое красивое дерево. Боже. Красота какая. Листочки какие красивые, тоненькие такие, но это не клен, это что-то другое. Красивое такое. Вот здесь еще вон шиповник, вон видите какой, какие ягодки вон. Вон чай можно заваривать, собирать. Вон какие ягодки шиповника. Вон сколько его. Надо будет сорвать. Мягенький такой, хороший. Видно, уже созрел, красненький. Ну, крупненький, смотрю. И там тоже, вон, видите, вдалеке. Вон сколько ягодок. Надо нарвать. И там тоже, вон, смотрю. Ой, да его тут везде. Надо оборвать. А то соседи наши тоже, наверное, увидят и оборвут. Это же самый полезный чай пить. Вообще милое дело. О, красота какая. Надо оборвать срочно. Ну вот, прогулялась по осеннему лесу.
И шиповника насобирала. Сейчас немножко он подсохнет тут. Я его потом возле на печку люблю положить, он подсохнет. Мешочек, и вы всю зиму чай пить, да, Пушок? А? Ты тут на солнышке загораешь? Да, мой хороший. Вот такой, такие ягодки шиповника. Хорошенький такой. Будем зимой чай пить, правда? Да, Пушок? Да? Вот, правильно, зимой будем чай пить, мой хороший. Ой, ты мой хороший Пушочек, на солнышке загорает, да? Вот так, моя зайка, правильно, да. Солнышко, тепло у нас, хорошо. Середина октября.